Привет из клана Дарксайд. Короче, все вы знаете Грома. Когда я их убивал, мне это не показали. Я то видео, к сожалению, уже удалил, как я их выносил. А снял кадр, как меня один раз посадил на ледницу крысу. Короче, я хотел сказать, во-первых, что я делаю. Вдруг вам интересно. Сейчас я поеду в KFC, Бургер Кинг, куда, неважно. Там все одновременно. В оранжерею. Подкреплюсь плотненько. И ему будет полный конец. Если вы его встретите на серверах Дарксайда, то передайте ему то, что от меня, от Арта, ему полный конец.